Итак, всем привет, с вами Слава, а перед началом этого видео советую вам подписаться на канал, поставить лайк, а в конце видео прокомментировать его. Понравилось ли это видео вам, снимать ли мне дальше, вот, в таком темпе. Ну что ж, давайте начнем. Ну так вот, я выбрался уже наружу. Вот. Сейчас будет, конечно, лагать, потому что, типа, в доме почему-то не лагает, а именно на улице будет лагать. Я сейчас доберусь до домика, который нужно сейчас взять мне. И мы продолжим. Вот, я взял домик, короче, скворечник для домового. Вот. Сейчас мы возвращаемся домой. Так, вот, короче, я возвращаюсь типа домой, и сейчас будет, короче, вызывать этого гнома или кого-то там еще. Вот. Вот, я вернулся в дом, теперь мне нужно найти кухню. Кстати, надо задание поставить сначала. Так, вернулись. Так, миссия вроде 100%. Так, ищи мышь. Окей. Новых заданий еще не было. Значит, идем на кухню. Он пусть... раньше был кот просто, или кошка. Она могла бы найти. Так, я хочу что-нибудь взять. Люди. Так, что, вообще никак не получится, да? Ну, надо же чем-то накормить эту мышь. О, что-то... Подозрительно. Ладно, как я найду эту мышку, я возобновлю запись наверняка. Или хотя... хотя... Я пойду на верхний этаж все-таки искать эту мышь, чтобы больше никак. Ну. I can't fit in there with the birdhouse. There must be another way in. Так, что, издеваетесь? Не надо залезть туда. Так. Персонаж. Ладно. Итак, все, я, короче, понял, в чем тут. Надо было просто зайти в комнату, взять крекеры. Вот, обычные крекеры. Так, и мы дальше сейчас идем на кухню уже. На кухне я возьму мед и что-нибудь еще сладенькое. Вот, короче, тут мед. Сейчас возьму-ка я. Так, где-то мёдного готов. Что мне дальше нужно сделать? Так. Так. Так, смотрим дальше. Так, все ясно. Так, теперь мне нужно, короче, вернуться к какому-то столу. Я именно не понял, что за стол. Но, кажись, который там на крыше типа. В какой-то комнате, вот, у меня такое подозрение. Ну, сейчас туда придем, вот. Итак, короче, я ищу тот стол, который надо найти. Ну, даже в квесте он есть. Но к какому столу я подхожу, все равно это не тот стол. Вот. Вернись к столу.
другой путь. Вот. Я как бы на 3-м этаже, вроде бы. Стоп. Не, на 2-м. Сейчас приду на 3-й. Короче, я, кажись, нашел это место. Вот. Almost in. Короче, надо это сломать. Вот. This Я is наконец it. попал в это долбанное здание, конечно. Вот. Тут темное. Вот. Так, ищем стол. Так вот, я нашел наконец-то стол. Сейчас это все дело ставим. Okay. Hope this makes up for the home I busted in the dumbwaiter earlier. Так. Stolen? Oh, you foolish boy! I'm sorry. Shh. Must protect the book. Keep it safe from the ogre. I put a note right on the cover. Can't you read? Ogre, what are you talking about? Wait, maybe this will make you happy. I shouldn't. I really shouldn't. I'm not falling for that. Oh, my, that is so good. Whoa. Thimbletack likes his new house well, but that's not what he's come to tell. Now what's this about an ogre? Mulgarath the ogre wants the field guide. His goblins will take it from your dead hide. Goblins? What? Thimbletack now will help you see. There's more to observe than little me. Вот так вот, короче, сейчас мне говорят, и я наверняка буду играть уже этой мышью. Ну, просто как бы новый персонаж. Вот. Это даже пропустить никак нельзя. И так щелкаю. Да, вот. Ну, сейчас уже, кажется, все будет. Вот. Ну так вот, и на этом серию я закончу, потому что уже, ну, это снова персонаж, что в следующей серии будет, вы увидите. Но для начала подпишись, поставь лайк, прокомментируй видео, если понравилось, и хотите ли продолжение с этим персонажем. Вот. Всем удачи, всем пока!